Пустынный двор, разрезанный оврагом, зарос бурьяном из конца в конец. Вот по двору неторопливым шагом идет домой завода мой отец. Лежу я в старой тачке из просонья, я чувствую отцовская рука. Широкую горячую ладонью моих волос касается она. Заходит солнце, небо розовато, фабричной гарью тянет. Но вовек не будет знать прекраснее заката лежащий в старой тачке человек.